мы будем проходить секретную концовку на Эми. Что за шум? Самый сложный. Времени в октябрь. Октябрь. Бебра. Что еще? Амобус. Абуба. Да ну нафиг, я вот так вот не закрыл. Погоди-ка. Здесь кто-то был. А все, можем идти. Так, погнали. Идем. Открыли. Не шагом. Открыли. Опачки. Идем. Открываем. Что за шум? Мне все равно есть много времени. Я чуть не закрыл. Ну, короче, А чё? А чё случилось? Кто это там шумит? Блин. Ну, концовка у нас, наверное, не получится. Открываем. Открываем двери без ключа. Кромысли. Пам-парам-парам. Пам-пам. Сейчас еще и вспомню. Как-то так. Блин. Ну. Фу. Слышь, не подсматривай. Погоди. Да посрать нормально. Здесь кто-то был. А что я сделал? Ну, вроде все на месте. Я не знаю, куда мы еще его позовем. Сюда его, блин, позовем. Я неаккуратный. Прости. Да блин, давай уже, Рома, или как там тебя? Макс, давай быстрее. Алан вроде. Ты нормальный? Здесь кто-то был. Не было. Вроде все на месте. Кто это там шумит? Нафиг. Попалась! Продолжаем. Потому что я забыл то, что мне нужно смазать, потом включить лифт. Да. Так, стопэ. Я вообще, по-моему, молодец. Если тут еще будет. Значит, ручка либо тут, либо там. Ну да.
француз. Так, давайте. Короче, пропустим это. А мне интересно попросту, что будет, если как бы... Ах ты, тварь! Ага! Дядя, не надо! Попалась! Как говорится, петух комару не друг. Нужно поскорее найти выход. Ой, ты молчи. Открывают холодильник, нету ни черта. Ну, продолжаем. Как говорится, для вас секунда, для меня минута. Для вас минута, для меня вечность. Для вас вечность, для меня миллион... Неважно. А я не понимаю, как маньяк не замечает, что дверь начала открываться. Тяжелый момент. Что за черт? Берем. Нужно вернуться обратно в камеру. Да, иначе ты умрешь. Зачем я так сделал? Быстрее! Надеюсь, он ничего не заметит. Успел. Все закрыл. Так, погоди. Погоди. Я микроволновку, походу, не закрыл. Ребят, я микроволновку не закрыл. Кто открыл микроволновку? Кто открыл микроволновку? Ожидаемо. Дядя, не надо. Проснулись. Можно идти. Да. Он ушел. Да, дверь, хватит меня бить. Меня дверь бьет. Надо мной дверь издевается, она меня бьет. Открываем. Открываю холодильник. Угу. Значит, нам нужно... Понятно. Идем. Идем. Открыли. А как он за секунду... Как она за секунду набирает звук? Вот это реально нелогично. Берем. Открываю. Да, еще одна смерть, и я сдох. Понятно. Нет. Что за шум? Не шум, а музыка для ушей. Здесь кто-то был? Вроде все на месте. Мы его как бы вернули на свое место, как бы. Как бы мы должны... Салам. И теперь мы должны открыть эту фигню. Потом мы идем сюда. Потом мы делаем так. Потом мы делаем так. Твою же. Что за черт? Опачки!
А вот это уже другое дело. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Все. Открывай дверь. Ней. Так. Это из-за тебя он сбежал. Алло, дядя, Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. открывайте. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Я бежим подальше. 7 минут, а видео 11. Не, логично. Ладно, всем пока.